Что ты хочешь опять поснимать? Снимай руки. Так. Это руки скульптора. Показатель хотя бы неделю был внутри. Эта история будет продолжена, она будет продолжена серьезно. А сейчас вот то, что случилось в Пермской армии. Что-то не в 7:30 начало. Мне кажется, ждут народ. Как да? вам декор данного мероприятия? Супер. Андрей Киряков. Навстречу солнцу. Шоу 2121 год. Люди давно освоили околоземную орбиту, летают целыми космическими домами друг к другу в гости, но стали совсем забывать о своих традициях. И тогда в госкосмосе решили немедленно отправить спасательную экспедицию к орбитальным колониям, чтобы предотвратить культурную катастрофу.
вальс играть, я просто в вальсе отрываюсь обычно.